воевал за Ичкерию против России. Кума искала, что моя семья пахнет Мне терять больше нечего было. Я выполнял то, что другой бы человек не сделал. Наша работа – это выполнять взрывные предметы. Когда ты видишь свой труд, когда ты видишь свое, это уже вдохновляет. Ну, как сказал мне командир, ты уже навоевался, старый. Держал на прикордонной службе Украины потребни все люди. А мы вас здесь обучим, воспитаем и будете щитом країни. Позвонить Душман. В Державной прикордонной службі Украины с 19-го року, контрактник. А так служил еще з 1984 -го года по гранвой. Перша была с 1984 по 1989 в республике Афганистан. Друга была в 1994 перша Чеченська. Воевал за Ячкерию воював проти Росії. Ну і зараз уже третя. Третя, третя, третя. Надеюсь, последняя. Ход войны у них взагалі не змінився. Тому що вони там руйнували, то роблять і в нас. Руйнуються. Було багато смертей з местного населення. те ж саме, як і у нас зараз. Нічим не відрізняються, нічим вони не поменялись. Їх надо душити. я был контрактником Донецкого прикордонного загину. Мы выполняли службу на Новотроицке. Была у нас позиция. И в 4 или в 5 утра начались залпы. Было сперва всем интересно, что это такое, а потом стало страшно. Градами, градами танки, равняли все. Ну, благодаря, скажем так, все робится краще. Если когда мы нас вывели на Волноваху, ко мне пришли сведения. Ну, позвонила кума и сказала, что моя семья пахнет. Да, и после этого мне терять больше нечего было. Я выполнял то, что другой бы человек не сделал. Я вспомнил всему, чему меня учила Россия. Плюс навыки Ичкерии. И вы сами понимаете, когда человеку нечего уже в этой жизни терять, выполняешь такие задачи, какие невозможно другие. Мне уже под Кто скажет? Никто. Я через день одеваю броню и бегаю. Потому что я знаю, сегодня я здесь, я а завтра там наша работа, день у нас распланирован до выполнения заказа. Скажем, мы как здесь заказчики. Нам звонят, сообщают, что треба. Наша работа – это выполнять взрывные предметы. Осколочные, фугасы, кумулятивы для уничтожения противника. Все. Побратимы всегда скидывают видео, скидывают нам это самое. Щоб ми знали, що ми робимо. Просто якщо зробити і не знати, що ми зробили і як воно дістає, це не робота. Коли ти видиш свій труд, коли ти видиш свій вклад в обиду, це вже вдохновляє. Що треба зробити от це, а може туди треба ще щось додати, щоб воно було. Ну, блядь, не, матюкнулося, не матюкнулося. Це це головне. Мы на одном не стоим, мы разбиваемся. С каждым днем развиваемся, разбиваемся, разбиваемся. Разве тогда же вот тем. Если раньше мы просто брали, всовывали, там чуть-чуть засыпали дроби или еще что-то, так мы сюда уже можем добавить, например, напалма, можем добавить им блин, любую сумму, и, блин. Мы уже показывали, что мы сами делаем, сами расколочиваем, сами, блин, вот это все делаем. Все, все эксперименты. І відправляємо хлопцям, які говорять, що добре, цих поболі. А оці давай у сторонку. Ну в ну, даний момент воно ніяке. спілкуємося Ця... общаємося збройниками, з їхніми менюрами, які нам показують, чого ми не знаємо, чого вони не знають. Ділимося. Ну, як сказав мені командир, ти вже навоювався, старий. пусть молодые повоюют. А ты любишь, знаешь, потому что меня учили, правда, и не было. Было стратил советского бухова. Люблю я с этим заниматься. Люблю. Беспечно нигде не бывает. Нигде. Даже тут. Вот вчера или позавчера факт пролетел на дно. Все время стоят дроны на дно. Они все это ж основная точка, откуда выходит БК, Вы же понимаете, если сюда упадет что-то, здесь воронка побольше фапа будет. Потому что взрывать Вот сами бачите, сколько здесь взрывчатки, сколько здесь, блин, всего этого. Поэтому все видят, что Державная прикордонная служба – это щит Украины, которая не в сидит, а сидит так же, как и Збройные силы Украины на нули погибают и умирают пацаны. Все ради Украины. Что я могу сказать? Державной прикордонной службе Украины потребны все люди. А мы вас здесь обучим, воспитаем и будете щитом Украины. Только так. Вы нам потребны.